Ну, тоже хотел присоединиться, поздравить команду. Это победа команде нужна была как воздух. Самое начало игры показало, что мы очень хотим, очень старались, очень бежали, может быть, через чур моментами хотели. Особенно это касалось защиты, особенно это касалось отбора у своего счета. Днепр играет, по-моему, из всех команд, которых мы сейчас здесь, здесь играли, такой самый такой уверенный баскетбол показывают. Может быть, где-то ресурс не хватает команде, может быть, где-то моментов не хватает удачи, но они все четко знают свое место на поле, особенно нападение. И у нас получаются проблемы, сегодня тотальные проблемы и, у своего счета. Не по первом тайме взял у нашего счета больше мячей, чем у своего. В втором тайме по большому ничего не изменилось. То же самое, 17 мечей у нашего в сумме и 18 своего. И по большому это нам действовало очень на нервы и нам мешало, ну так сказать, как уже ран, раньше так довести игру такого для логичного результата. По-любому это не была легкая игра, хорошая команда и соперники было, и я очень рад, что удалось. По большому нападению сработало очередной раз, но в защите вот этих подбор, Плюс такие, может быть, несколько такие авантюрные ситуации, нападения там да, не давали, так играть спокойно. Таня, давай нарцисс.